кстати, тоже важно. Наверное, ты права. И счастье не в сражениях, а просто в этих чудных весенних вечерах, когда забыть пора о глупых достижениях и, вспоминая губы, забыться в теплых снах. И может, средства есть от постоянных мыслей, что от тебя все люди опять чего-то ждут. Вино сбивает спесь, забраться и повиснуть, пробежка полной грудью, весна с приставкой студ. Никак я не пойму, вот вроде все в ажуре, достигнуты все цели, и вдруг вопрос к себе, туда ли я иду, и так ли существую, коль мне все надоели, да и стихи не те. Ну да, прости, опять я начинаю, ведь вроде собирался писать совсем не то, не знаю, что со мной, не знаю, эх, плюнуть и начать все на две строфы вперед. А может, ты права, и счастье не в сражениях, а просто в этих чудных весенних вечерах, когда забыть пора о глупых достижениях и, вспоминая губы, забыться в теплых снах. Но это же неправда, ведь я совсем не гений, мне надоели рифмы, и я хочу курить. Все, спать. Наступит завтра, исчезнет настроение, которое я просто обязан позабыть. Наверное, ты права. И счастье не в сражениях, а просто в этих чудных весенних вечерах, когда забыть пора о глупых достижениях, и, вспоминая губы, забыться в теплых снах.